привет! Сегодня мы продолжаем вязать нашу овечку. Мы с вами связали тело и голову. И сегодня будем вязать ножки, ручки, ушки. И еще у овечки есть капюшон. Начнем мы с вами, давайте вязать с ручки. Вот так она выглядит. Приступим к вязанию. Начинаем мы нитью белого цвета. Как всегда, начальную петлю либо в кольцо амигуруми я вяжу в начальную петлю, поэтому набираю 2 воздушные петли. Мы провязываем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Итак, второй ряд мы провязываем с вами 6 прибавок, то есть по 2 столбика без накида в каждую петлю. Вот я одну провязала, провяжите еще 5 самостоятельно. Провязали 6 прибавок, и следующий ряд мы вяжем столбик, прибавка 6 раз. Столбик и провязываем прибавку. Довяжите этот ряд самостоятельно. Провязали третий ряд, в нем у вас должно было получиться 18 столбиков без накида. Вяжем четвертый ряд, провязываем 2 столбика прибавка 6 раз. Первый столбик, второй и прибавка. Провяжите так еще 5 раз. В этом ряду у вас должно было получиться 24 столбика. Пятый ряд мы провязываем 3 столбика прибавка 6 раз. Первый столбик, я ставлю маркер. Второй, третий, прибавка. Провяжите так еще 5 раз. Довязали этот ряд. В этом ряду у нас с вами должно было получиться 30 столбиков без накида. Итак, следующий ряд мы будем вязать без изменений 30 столбиков без накида за заднюю стенку петли. Вставляем крючок в серединку петельки, вытягиваем ниточку и провязываем столбик без накида. И так до конца ряда мы вяжем за заднюю стенку петли 30 столбиков без накида. Довязываете этот ряд, и в следующем ряду, в седьмом, вы провязываете также 30 столбиков без накида, но за обе стенки петли. Провяжите эти 2 ряда самостоятельно. Провязали 2 ряда по 30 столбиков, и следующий ряд мы будем с вами провязывать убавки. 8 ряд мы провязываем 3 столбика убавка 6 раз. Первый столбик, второй, третий и провязываем убавку. Провяжите так еще 5 раз. В этом ряду у вас должно было получиться 24 столбика без накида. Следующий ряд 9 мы провязываем 2 столбика убавка 6 раз. Первый столбик, второй и провязываем убавку. Провяжите так еще 5 раз.
Довязали этот ряд. В этом ряду у нас с вами должно было получиться 18 столбиков без накида. Дальше мы будем менять цвет. Если вы будете менять в последнюю петлю, то распустите убавку и довяжите ее цветом тела. Я делаю соединительный столбик, ниточку обрезаю. И подтягиваю. Беру пряжу цвета тела. От соединительного столбика отсчитываю 2 столбика. Будем вязать за заднюю стенку петель. Вытягиваю ниточку в серединку второй отсчитанной петли. И начинаю за заднюю стенку провязывать 18 столбиков без накида. Так, петлю я вытянула, нужно еще сделать воздушную петлю. Провязываю во вторую петельку столбик без накида. И вот здесь, где мы провязывали соединительный столбик, будет неудобно. Поэтому эту единственную петельку я провязываю туда же, где куда провязывала соединительный столбик. Немножко ниточка здесь будет выступать. Сейчас покажу вам. Вот, но это не очень заметно будет. И дальше уже провязываем также за заднюю стенку петли 18 столбиков без накида до конца ряда. Когда вы довяжете, это у нас с вами 10-й ряд, довяжете за заднюю стенку петли 18 столбиков, набейте копытца, это мы с вами вязали копытца, и следующие 6 рядов мы провязываем без изменения 18 столбиков без накида, но за обе стенки петли. Надеюсь, вы не запутались. Довязываем этот ряд за заднюю стенку петли 18 столбиков, набиваем копыта и провязываем еще 6 рядов 18 столбиков без накида. Провязали 6 рядов. Вот такая деталька у нас с вами сейчас получается. Набили. И по ходу вязания продолжайте также набивать ручку. Итак, следующий ряд у нас с вами 17. Мы провязываем 7 столбиков убавка 2 раза. Первый столбик. Второй. Третий. Четвертый. Пятый. Шестой. Седьмой. И делаем убавку. Провяжите так еще один раз. В конце ряда у вас должно получиться 16 столбиков без накида. И следующие ряды с 18 по 21, то есть 4 ряда подряд, вы провязываете без изменений 16 столбиков без накида. Провязали 4 ряда. Следующий ряд у нас с вами 22. Мы провязываем 6 столбиков убавка 2 раза. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. И провязываем убавку.
за передние стенки петель. Провязали это один раз, провяжите так еще один раз. В конце ряда у вас получится 14 столбиков без накида. Из 23 по 27 ряды, то есть 5 рядов, мы провязываем без изменения по 14 столбиков без накида. Провяжите их самостоятельно. 28 ряд мы провязываем с вами 5 столбиков убавка 2 раза. Первый столбик. Надеюсь, вы не забываете наполнять ручку наполнителем. Второй. Так. Второй. Третий. Четвертый. Пятый. И делаем убавку. Провяжите так еще один раз. В конце ряда у вас получится 12 столбиков без накида. И 29-30 ряд, 2 ряда провяжите без изменений, 12 столбиков без накида. Провязываем с вами последний, 31 ряд. Мы его провязываем 4 столбика, убавка 2 раза. Первый столбик, второй, третий, четвертый и делаем убавку. И еще раз. Первый столбик, второй, третий, четвертый и убавка. Все. Теперь донабиваем ручку. Сверху вот здесь я сильно не набивала. Так, сейчас я тоже немножечко добавлю наполнителя. Маленькое уже отверстие. Так, мне достаточно. И теперь мы должны провязать с вами за обе половинки руки. То есть мы складываем ручку пополам с вами и провязываем 5 столбиков без накида за обе половинки руки. Первый столбик, второй, третий, четвертый и последний, пятый. Провязали ниточку в петельку и оставляем нить для пришивания руки. Все, петельку подтянули. На этом ручка готова. Свяжите еще одну такую, чтобы у вас было 2. И приступаем к вязанию ноги. Итак, вяжем с вами ножку. Вот так она выглядит, ножка. И вяжется она, начало у нее по такому же принципу, как ручка. То есть кольцо амигуруми либо в начальную петлю
мы набираем 6 столбиков без накида. Провязываем 6 столбиков без накида. Второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Провязали. Дальше по такому же принципу, как и ручка, мы провязываем второй ряд 6 прибавок. Третий ряд мы провязываем столбик прибавка. Четвертый ряд мы провязываем 2 столбика прибавка. Все по 6 раз. И пятый ряд мы провязываем 3 столбика прибавка 6 раз. Я думаю, здесь все понятно. Я не буду показывать. Провяжите эти 4 ряда самостоятельно, и мы с вами встретимся. Провязали эти 3 ряда. У нас с вами должно было 5. У нас с вами должно было получиться 30 столбиков без накида. Провязываем 6-й ряд. 6-й ряд мы провязываем 9 столбиков прибавка 3 раза. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый. И провязываем прибавку 2 столбика в 1 петлю. Провяжите так еще 2 раза. Довязали этот ряд. В нем у нас с вами должно было получиться 33 столбика без накида. Итак, далее мы провязываем без изменений 33 столбика за заднюю стенку петли. Весь ряд за заднюю стенку петли. Столбики без накида. И следующий ряд, когда довяжете этот, вы провязываете также 33 столбика без накида, но за обе стенки петли уже. Итак, провяжите эти 2 ряда самостоятельно. Провязали. Следующий ряд мы провязываем 9 столбиков убавка 3 раза. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый. Делаем убавку. Провяжите так еще 2 раза, и в конце ряда у вас должно получиться 30 столбиков без накида. Следующий 10 ряд мы провязываем 3 столбика убавка 6 раз. Первый столбик, второй, третий и провязываем убавку. Провяжите так еще 5 раз. Довязали этот ряд, и сейчас у нас будет с вами смена нити. Я буду менять так же, как меняла на ручке, поэтому я провязываю соединительный столбик и ниточку обрезаю. Вы можете другим способом сделать переход цвета. Итак, берем нить цвета тела. Это мы с вами связали копытца. Смотрим соединительный столбик и будем вязать также за заднюю петлю, за заднюю стенку петли. Я вытягиваю нить,
отсчитала 2 столбика и во второй столбик вытянула нить, делаю воздушную петлю. Во вторую петельку я провязываю столбик без накида за заднюю стенку. Дальше в соединительный столбик я провязываю. И далее до конца ряда за заднюю стенку петли мы провязываем столбики без накида. Всего 24 столбика у вас должно быть. Весь ряд провязываем за заднюю стенку петли, ниточки ввязываем. И далее провяжем за заднюю стенку, и тогда уже будем с вами встречаться. Провязали этот ряд. Следующий ряд у нас с вами 12, и мы провязываем с вами 4 столбика убавка 4 раза. Так, сейчас под воздушную петлю пытаюсь попасть. Так, первый, второй, третий, четвертый и провязываем убавку за передние стенки петель. Провяжите так еще 3 раза. В конце ряда у вас получится 20 столбиков без накида. И с 13 по 24 ряд, то есть это выходит в общем 12 рядов, вы провязываете без изменений 20 столбиков без накида. Предварительно набейте копыта. Провязали, набили ножку, и вот что сейчас у нас с вами получается. Итак, следующий ряд мы провязываем 8 столбиков убавка 2 раза. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой и восьмой. И делаем убавку. Провяжите так еще один раз. В конце ряда у вас получится 18 столбиков без накида. Из 26 по 29 ряды, то есть 4 ряда, вы провязываете без изменения 18 столбиков без накида. Следующий 30 ряд мы провязываем с вами 7 столбиков убавка 2 раза. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. И провязываем убавку. Провяжите так еще один раз. И не забываем, если вы не наполняли, наполнять ножку. Следующий 31 ряд мы провязываем 6 столбиков убавка 2 раза. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый и шестой.
и провязываем убавку. Провяжите так еще один раз. В конце ряда у вас должно получиться 14 столбиков без накида. Следующий ряд, 32, мы провязываем 5 столбиков убавка 2 раза. Первый, второй, третий, четвертый, пятый и провязываем убавку. Провяжите так еще один раз. В конце ряда у вас получится 12 столбиков без накида. И следующие два ряда, 33 и 34, мы провязываем без изменений 12 столбиков без накида. Наполняйте обязательно ножку, потому что сейчас мы будем с вами провязывать уже последний ряд. Последний ряд мы провязываем столбик убавка 4 раза. Столбик убавка. Провязываем так еще 3 раза. Потом еще добавляем наполнителя. И потом уже в конце просто провязываем 2 убавки, соединительный столбик. И закрываем отверстие за передние стенки петель. Ну все, ножки мы связали. То есть я связала 2 ножки, вам нужно связать еще одну. И переходим мы к вязанию ушка. Ушко вяжется очень просто. Мы провязываем 4 детали одинаковых, только 2 мы провязываем, извините, цвета тела, и 2 провязываем цвета шерстки. Вот у меня уже одно ушко полностью готовое. И вот такую детальку мы будем вязать. Вам их нужно 4 штучки. На темных детальках ниточку отрезаем, а на белых детальках оставляем, чтобы потом связать их вместе. Я даже не знаю, стоит ли показывать. Так, я вяжу белую, потому что у меня все готово. Потому что здесь мы вяжем с вами обычный круг. В начальную петлю либо в кольцо амигуруми мы набираем 6. Всегда хочется сказать набираем. Провязываем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. И дальше мы провязываем 6 прибавок, 2 столбика в одну петлю, 6 раз, 6 прибавок мы провязываем. Первая, вторая прибавка, третья прибавка, четвертая, пятая и шестая. В итоге у нас с вами получилось 12 столбиков без накида. И дальше в каждом ряду мы прибавляем по петельке и делаем прибавки. То есть все как обычно вяжем. Провязываем столбик прибавка 6 раз, 2 столбика прибавка 6 раз,
3 столбика прибавка 6 раз, 4 столбика прибавка 6 раз. И последний ряд у вас будет 5 столбиков прибавка 6 раз, в конце которого должно получиться 42 столбика. То есть у вас должен получиться вот такой кружок, такая деталька. Поэтому я думаю, ничего сложного в этом нет. И вы справитесь и провяжете это самостоятельно. Итак, вяжем такие 4 детальки. Ну, пока 2 давайте. Одну цвета тела, одну беленькую. Вот связали мы круг. Теперь складываем 2 их вместе. Так, сейчас подрежу немножечко. На белый мы не отрезаем ниточку. Складываем их вместе. Лицевыми сторонами мы складываем наружу, скажем так. И теперь начинаем в каждую петельку соединять ушки, провязывая столбики без накида. 42 столбика у вас должно получиться. Каждую петельку провязываем. И так до конца ряда. В конце ряда ниточку не обрезаем. Итак, обвяжите это самостоятельно. Вот обвязали ушко. И теперь нам нужно его соединить. То есть складываем пополам рядом с ниточкой, где у нас она. Так, с этой стороны. Складываем. И теперь за обе половинки ушка мы с вами провяжем 3 столбика без накида. Первый, второй и третий. Я думаю, достаточно. Это чтобы ушко приняло форму. И в 4 столбик мы просто делаем соединительную петельку. И оставляем ниточку для пришивания ушка. Все, немножко поправим. И вот такое ушко получается. Нужно связать их 2 штучки. Так, дальше мы с вами свяжем мордочку. Принцип вязания мордочки тоже очень прост. В кольцо амигуруми берем нитку цвета тела головы. В кольцо амигуруми либо в начальную петлю мы набираем опять же 6 столбиков, провязываем 6 столбиков без накида. То есть все повторяется. 3, 4, 5 и 6. Второй ряд мы провязываем с вами 6 прибавок. Первая прибавка. Провяжите еще 5 прибавок. Провязали 6 прибавок. И дальше мы опять чередуем прибавки. То есть в каждом ряду прибавляем по столбику и делаем прибавку. То есть сейчас мы с вами провязываем столбик, прибавка 6 раз. Следующий ряд вы провяжете 2 столбика, прибавка 6 раз.
Следующий ряд, 5, вы провяжете 3 столбика, прибавка 6 раз. И 6-й ряд вы провяжете 4 столбика, прибавка 6 раз. И в итоге у вас должно получиться 36 столбиков без накида. Итак, довязываем этот ряд и провязываем следующие 3. Провязали все прибавки. Последний ряд 4 столбика, прибавка 6 раз. Получилось 36 столбиков. И теперь просто провязываем 2 ряда без изменения. 36 столбиков без накида. И на этом мордочка будет готова. В конце делаем соединительный столбик и оставляем ниточку для пришивания. Итак, провяжите эти 2 ряда самостоятельно. 36 столбиков без изменения. Все, вот я довязала 36 столбиков, 2 ряда, сделала соединительный столбик и оставила ниточку для пришивания. Круглая мордашка получается. Ну, так вроде подходит. Так, нам осталось с вами связать капюшон с такими вот завязочками. И все, и собирать игрушку. Но как и в плюшевой игрушке, у этой овечки не оказалось хвостика. Я хочу овечку с хвостиком. Я не могу ее оставить без хвостика. Буду вязать по тому же принципу, как вязала у той овечки. Оставляю ниточку, делаю петельку. Небольшой хвостик у овечек, он коротенький. Теперь беру ниточку, которую оставила, накидываю на крючок, беру рабочую нить и провязываю столбик без накида. Снова набрасываю нить на крючок и провязываю столбик без накида. И так вяжем до тех пор, пока вы не получите нужную длину. Я решила сделать хвостик цветом ножек головы. Можно, конечно, сделать и беленький, но пусть будет такой. И вот так провязываем. Ниточку набросили на крючок и провязали. Очень аккуратненько будет. И до нужной вам длины. Я думаю, что достаточно, потому что у овечек он маленький хвостик. Ну так немножко смешно смотрится, конечно, но пусть лучше будет. Загнем его вот так и будет, хотя у овечек он прямо хвостик. Так, ладно. Ниточку рабочую в петельку. Небольшой хвостик оставляем, чтобы потом приделать. Ну и вот такой хвостик. Хотите, свяжите своим любым способом. Все, хвостик готов. Так, значит, сразу подведем итог по пряже. Белая нам еще нужна для капюшона, а этой пряжи мы все связали. Единственное, что я буду ей еще делать нитяное крепление у ножек. Ну вот, в принципе, видите, какой моточек остался. Напоминаю, что я использовала пряжу 50% шерсть, 50% высокообъемный акрил, 80 грамм, 200 метров. Ну, я не знаю, есть здесь полмотка или нет. Ну, прилично еще так осталось. Так, ладно, давайте вязать капюшон. Капюшон вяжется точно так же, как мы с вами вязали тело. Вяжется он шишечками. В каждом ряду мы будем делать с вами соединительный столбик и петлю подъема. Это чтобы вы не забыли. Начинаем мы, как всегда,
в начальную петлю либо в кольцо амигуруми мы провязываем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. В конце ряда не забываем, делаем с вами соединительный столбик в первую петлю. Провязали соединительный столбик, делаем воздушную петлю. И дальше мы начинаем с вами вывязывать шишечки. В первую петлю мы вяжем шишечку. Напомню, на всякий случай, шишечку мы вяжем из 5 недовязанных столбиков с накидом. Если вы выбрали свой способ вязания шишечек, значит вяжете своим способом. Первый, второй, третий. Все в одну петельку вяжем в первую, четвертый и пятый. Провязали 5 недовязанных столбиков и все 6 петелек теперь провязываем вместе. Немножечко помогаем. Так, сделаем наружу. И дальше в эту же петлю мы провязываем столбик без накида, пока мы вяжем все в одну петлю этот ряд. Провязали столбик без накида, чуть-чуть подтянули. В следующую, во вторую петлю мы также провязываем шишечку из 5 недовязанных столбиков с накидом. Второй, третий, четвертый и пятый. Провязали, провязываем вместе. И снова в эту же петлю мы провязываем столбик без накида. И вот такими шишечками нужно довязать еще 4 петельки. Шишечка и столбик без накида, все в одну петлю. Довяжите самостоятельно. Довязали этот ряд. Следующий ряд у нас пойдет с вами третий, и в нем мы с вами провязываем 12 прибавок. В каждую петельку по 2 столбика без накида. Не забыли сделать воздушную петлю. И так до конца ряда. Это у меня вторая прибавка. У вас получится по 2 прибавки на каждую шишечку. Довяжите этот ряд самостоятельно. Вяжем четвертый ряд. В четвертом ряду мы начинаем с вами чередовать уже, не в одну петлю вязать, а чередовать. Так, сделали воздушную петлю, и в первую петлю мы провязываем шишечку. Так, второй, третий, четвертый и пятый. Провязали шишечку, и столбик без накида мы уже с вами провязываем во вторую петлю. Все.
И так мы чередуем до конца ряда. То есть в третью петлю провязываем шишечку, в четвертую столбик без накида. И таких чередований в общем у вас должно быть 12. Один вот мы сделали, еще 11 раз. Провяжите самостоятельно. Провязали. Такая деталька получается. Вяжем следующий ряд, пятый. Пятый ряд мы провязываем столбик прибавка 12 раз. Провязали столбик без накида и провязываем прибавку. Столбик без накида и провязываем прибавку. Провяжите так еще 10 раз. И следующий ряд мы провязываем точно так же, как вязали предыдущий. Шишечка, столбик без накида, шишечка, столбик без накида. Чередую их, но уже у вас должно получиться это 18 раз. То есть довязываете столбик прибавка и следующий ряд провязываем шишечка, столбик без накида 18 раз. Не забываем в конце ряда делать соединительный столбик, а в начале ряда воздушную петлю. Провязали эти два ряда. Вот такая уже симпатичная деталька получается. Следующий седьмой ряд. Мы провязываем 2 столбика без накида, прибавка. Первый столбик, второй и прибавка. Провязали. И так до конца ряда. Первый столбик, второй и прибавка. Должно получиться у вас 12 раз. Так, 2 провязали, еще нужно провязать 10. В следующем ряду вы снова провязываете шишечка, столбик без накида, чередуя их, но уже 24 раза. То есть 24 шишечки у вас должно получиться. Провяжите эти ряды самостоятельно. Не показываю, потому что на самом деле занимает много времени. Самое основное я вам показываю. Думаю, что все понятно. Если что-то непонятно про шишечки, вернитесь к видео про тело и посмотрите. Провязали. Вот что сейчас у нас с вами получается. Дальше следующий ряд у нас с вами идет 9. И 9 ряд вяжется уже без изменений. 48 столбиков без накида. Следующий ряд мы опять же вяжем шишечка, столбик без накида 24 раза. И вот эти два ряда, которые мы сейчас будем вязать, они повторяются по схеме 4 раза. То есть идет уже формирование самого капюшона. Но я думаю, что давайте пока провяжем 2, а не 4. И все-таки я советую примерять. Потому что вот смотрите, вот я связанную часть прикладываю к голове. И у меня вот до глазок такое расстояние остается. Ну, даже если я сдвину назад и провяжу еще 4 ряда, все равно это у меня будет где-то до глаз. В общем, давайте провяжем 2 ряда. В общем, 4 ряда, 2 повтора этих двух рядов. То есть сейчас мы провязываем с вами 48 столбиков. Потом ряд мы провязываем шишечка, столбик без накида 24 раза. Потом снова провязываем 48 столбиков. И снова провязываем ряд шишечка, столбик без накида. Итак, давайте провяжем эти в общем 4 ряда и встретимся, ну как бы примерим наши игрушки, капюшон
чтобы потом не терять время и не пришлось бы все это распускать. Поэтому я всегда говорю, нужно всегда все примерять, потому что все вяжут по-разному. Итак, довязываем эти 4 ряда. Так, вот я провязала, но один ряд с шишечками, как мы договаривались, я не довязала. Сейчас объясню, почему. Когда я вязала, мне это пришло в голову. Значит, смотрите, примерим. Так, судя по картинке автора, капюшон должен идти до самого низа, до самой шеи. То есть, поэтому, если я еще даже шишечки провяжу, будет мало. Но суть не в этом. Значит, по картинке ушки. Я хочу поговорить про ушки. Схемы сборки нет в описании игрушки. Поэтому я так поняла, что ушко пришивается, судя по картинке, на капюшон. Ну, как бы это не совсем логично, да? Ну, как, понятное дело, что капюшон это как шерсть овечки, и ушко должно быть на шерсти овечки. Но представляете, если вдруг, так как капюшон съемный, я не знаю, почему мне пришла такая мысль в голову, но если вдруг ребенок, играющий в эту игрушку, захочет снять капюшон, и капюшон снимется вместе с ушками, и получится безухая овечка. В общем, я так, если честно, не хочу, чтобы у меня было. Поэтому вот я решила остановиться и примерить. Вот я сейчас примерила. И я думаю, что здесь это, конечно, будет нелегко, потому что идет наискосок, одевается капюшон. Но я попробую. Вы можете вязать дальше, как обычно, и пришивать ушки на капюшон. Я не хочу так. Это не потому, что я люблю что-то менять в схемах. Ну, просто вот мне хочется, чтобы ушки были на теле у овечки. Поэтому я сейчас буду вязать. И где-то вот примерно 4 шишечки, то есть 4 столбика, я буду пропускать. Пропускать как? Делать воздушные петли. И также вот 4 сделаю, 4 пропущу. Может быть, это будет тяжеловато потом. Наверное, да, тяжеловато будет ухо в них поместить. Тогда надо, наверное, побольше. Бредовая идея, наверное. 3. Наверное, 3. Я пропущу 3 шишечки с одной стороны, 3 шишечки с другой стороны. Как раз где-то здесь вот должны будут располагаться ушки. Сейчас я сделаю. Я сейчас расскажу, как я это сделаю. Так, вот. Сейчас закреплю капюшон, чтобы он был швом назад. И теперь просто буду отсчитывать шишечки. 1, 2, 3. 3. Так, смотрим. 3 я хочу пропустить. Вот ушко, наверное, далеко будет, если здесь. 1, 2, 3. Хотя нет. Если так, то близко. Да, тогда я так и буду сейчас делать. Я 3 шишечки провяжу, 3 пропущу. Потом посмотрим с этой стороны. 1, 2, 3. Так, 1, 2, 3. Если здесь прикладываем ушко. 1, 2, 3. Здесь прикладываем ушко. Так, далековато получается. Надо чуть
поближе. Вот так. Если вот так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. По 4 шишечки в начале и в конце, и по 3 шишечки между ними. То есть я сейчас 1, 2, 3 провязываю, 4 провязываю, 3 пропускаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И здесь 1, 2, 3, 4. Да. И потом 10 провязываю, 3 пропускаю. Это эксперимент, сразу говорю, поэтому не спешите повторять. Лучше дождитесь того момента, как это будет выглядеть. Или вяжите до конца вот такими рядами. А дальше уже тогда посмотрим, что получится. А то, может, и мне придется все это распустить. Это было отступление. Продолжаем вязать дальше. В общем, сделали вывод, что нам 2 повторения мало. Вяжем еще 3-е повторение. 48 столбиков и ряд шишечки, столбик без накида. 24 раза. В общем, 3 повторения, как у нас будет. А дальше посмотрим. Так, вот я провязала 3 повтора по 2 ряда, 48 столбиков. Второй ряд шишечка, столбик без накида. Вот такой капюшон получается. Я пока сделала все-таки отверстие для ушек. Вот так это у меня сейчас выглядит. Пропустила я 4 шишечки, а не 3. Иначе, скорее всего, ушко бы сюда не поместилось. Если вы хотите цельный, не нужно, не делайте так. Вяжите цельный капюшон и пришьете ушки на капюшон. Но тогда вам придется, скорее всего, сделать и капюшон несъемным. Можно оставить съемным, но не знаю, если ребенок снимет этот капюшон. Итак, я хочу примерить, прежде чем 4-й повтор вязать. Ну, так, вот это сейчас у меня выглядит. Так. Ну, в принципе, да. Как раз 4-й повтор. И тогда капюшон будет, видите, остается здесь место. 4-й повтор. И капюшон как раз будет тогда до шеи. Итак, тогда вяжем еще ряд 48 столбиков и еще ряд шишечек. Шишечка, столбик без накида. И на этом, я думаю, капюшон будет готов. Давайте свяжем, потом примерим и посмотрим. Все, вот я довязала капюшон. Такой он получился. Если вам вдруг не нравится такой край, можете провязать еще ряд 48 столбиков. Я не хочу ровный край, пусть у меня остается такой. И надо примерить, посмотреть. Ну да, все хорошо. Вот такой капюшон. Думаете, это все? Нет. Еще осталась завязочка, которая будет пришиваться к капюшону. Завязочку я связала, но, как видите, если вы хотите потом завязать, даже если снизу вы пришьете, захотите завязать на бантик завязочку, то не получится, будет коротенькая. Но я уже теперь свяжу такую же и просто на узелок буду завязывать. Так, ладно, продолжаем. Вот все, что у меня осталось от мотка ниток. 80 грамм, 200 метров. Надеюсь, что, ну, должно мне, в принципе, наверное, хватить на шарик. Шарик вяжется очень просто. 6 столбиков, 6 прибавок. 2 ряда 12 столбиков.
Поэтому, ну, давайте начнем вместе. Провязываем в кольцо амигуруми либо в начальную петлю 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Второй ряд мы провязываем 6 прибавок. То есть в каждую петлю мы провязываем по 2 столбика без накида. Вот это будет одна прибавка. Провяжите еще 5 прибавок. В конце ряда у вас получится 12 столбиков. И третий, четвертый ряд мы провязываем без изменений по 12 столбиков. Провязали третий, четвертый ряд. Пятый ряд у нас идет столбик убавка 4 раза. Провязываем столбик и убавка. Провяжите так еще 3 раза. И дальше у нас идет с вами последний ряд. 2 столбика убавка 2 раза. Первый столбик, второй столбик и убавка. И еще раз точно так же. Так, не туда. Первый столбик, второй и убавка. Провязываем соединительный столбик. Оставляем небольшую ниточку, чтобы затянуть отверстие. Сейчас наполняем шарик, затягиваем отверстие и будем вывязывать шнурочек. Вот такой шарик получился. Теперь можете просто отдельно веревочку связать, потом пришить. Но я вот ввязывала, где мы с вами стягивали отверстие. Я вот так захватываю насквозь. Вытягиваю ниточку. Это не так просто, но мы не сдаемся. Ну, попала я куда-то так, что никак не тянется. Делаем воздушную петлю. Далее набираем 25 воздушных петель. 3. Но это я вам говорю сразу, что это будет короткая веревочка. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и так далее до 25. Набрала цепочку из 25 петель. И теперь во вторую петлю мы провязываем по всей цепочке просто соединительные столбики. Начинаем во вторую петлю. И по всей цепочке провязываем просто соединительные столбики. Все, довяжите эту цепочку самостоятельно. Все, вот довязала, затянула ниточку. Сейчас ее продену тоже в шарик. Вытяну рядом с этой ниточкой. И завяжу узелочек. Даже 2 на всякий случай. Все. Это обрезаю покороче и спрячу
ниточки вовнутрь, не будем терять время. И начинаем собирать нашу игрушку. И начнем мы с вами с пришивания мордочки. Берем мордочку и прикладываем ее прямо под глаза. Вот так располагаем. Я не добавляла сейчас наполнитель, потому что он все равно здесь держаться не будет. Начну я пришивать, как всегда, я пришиваю от глаз, чтобы мордочка у меня не ушла. И дальше уже буду равняться. Пришиваем под самый низ. Как будем пришивать? Так, закрепить можно. Здесь можно, наверное, и булавочками, иголочками. Вот я в центре поставлю иголочку. И начинаю я сбоку, так как ниточка у меня здесь. Я захватываю столбик на мордочке. В следующую петельку на мордочке снизу иголку вывожу. Ввожу ее опять там, где вышла ниточка. Вот она вышла. Сюда же ввожу и вывожу снова через столбик, где-то под глазиком. И в следующий столбик снова снизу продеваю иглу, протягиваю нить. И так по всей мордочке. Снова вводим иглу там, где она вышла. Выводим через столбик. И в следующую петельку выводим иголочку. Собака проснулась, хулиганит. И так вот по кругу пришиваем так, чтобы она потом набилась и была у нас выпуклая. До конца не дошиваем, чтобы потом наполнитель добавить. Вот я не дошила и добавила наполнитель. Видите, вот такую круглую форму сейчас приняла мордочка. И так дошиваем. Ну все, мордочку пришили. Пока это не очень похоже на овечку. И что-то глазки мне не нравятся на таком расстоянии. Хочется их поближе прям. Может, утяжечку сделать. Так, ладно, сейчас посмотрим. Дальше давайте пришивать с вами ушки. Ушки мы будем пришивать вот за эту часть, где мы с вами провязали столбики без накида. Располагаете ушки на капюшоне. Я буду пришивать к телу, так как у меня есть отверстие для ушек. Пришиваем обычными стежками, или вот также можно пришить как мордочку. Столбик на голове или на капюшоне и столбик на ухе. Думаю, вы с этим справитесь. Самое главное — располагать их одинаково. Я пришила уши и сняла капюшон. Вот так сейчас выглядит моя овечка. И пришила одну ручку. Как мы пришиваем ручку? Находим серединку. Я отступила одну шишечку. И между первым рядом шишечком и вторых я уже пришила ручку. Пришила я обычными стежками. Вы можете пришивать любым своим способом. Самое главное, равняйте, чтобы ручки были
на одинаковом расстоянии. И еще обратите внимание, вот где мы с вами вязали, и вот здесь, где был соединительный столбик, меняли нить, постарайтесь этой частью сделать вовнутрь, чтобы у вас снаружи нигде ничего не было, вся ручка была ровненькая. Итак, пришивайте ручки. Ну вот, ручки мы пришили, и теперь нам нужно приделать ножки. Ножки будут на нитяном креплении, поэтому берем большую иголочку. Я буду делать этой же ниточкой, которую вязала, только в 2 сложения. Я прикладывала ножки, ну, думаю, где-то вот так сделаем, потому что и будем приделывать вот за эту узкую часть, чтобы они не сильно выпирали, выступали. Так будет низко. Вот я думаю, что вот так будет хорошо. Поэтому это получается 1, 2, 3, 4. Между 4 и 5 рядом снизу будем делать прямо под ручками. 1, 2, 3, 4. Вот между шишечками. Давайте посерединке шишечек, чтобы получше закрепилось. И так выводим иглу. 1, 2, 3, 4. Между шишечек под второй ручкой. Не спешим. Это не всегда просто. Иногда быстро получается, а иногда не очень. Так, вот. Смотрю. Нет, видите, у меня иголка как-то криво. Нужно немножко сдвинуть иголочку. Еще нужно. Я ориентируюсь по иголочке. Вот ровненькая иголочка у меня находится. Значит, можно ниточку вынимать. Оставляем здесь краешек, как всегда. Я показываю на всякий случай, кто не знает. Ножки. Ножки, опять же, ориентируемся, чтобы вот это соединение у нас оказалось внутри. И вот здесь где-нибудь 1, 2, 3, 4. Ну, давайте между 5 и 6 рядом, чтобы захватить. Прокалываем ножку насквозь. Здесь мы берем чуть-чуть сбоку, а здесь мы где-то примерно в серединку, да, выводим. Дальше мы в это же отверстие, в это же место, где выводили ниточку, вводим. Здесь я хочу отступить 2 столбика. Отступаю 2 столбика, вывожу иглу и ниточку протягиваю. Все, здесь все ушло, ничего не видно. Так как мы отступили 2 столбика, то где-нибудь примерно у следующей шишечки посерединке вводим иглу и выводим с этой стороны также посередине шишечек. Так, наверное, мало будет. Вот так. Смотрю опять, чтобы иголочка была ровная. Вот она у меня ровно. И вытягиваю ниточку. Пока сильно не затягиваю, потому что мало ли что-то мне не понравится. Так, здесь также смотрим соединением вовнутрь, чтобы у нас получилось. Отсчитываем 1, 2, 3, 4, 5. Между 5 и 6 мы делали рядом рядами. Так, 1, 2, 3, 4, 5, да.
Здесь вводим. Здесь посерединке выводим. В это же отверстие. Так, вот я уже напортачила. Я просто... Это здесь нога круглая, но без разницы. Но я не хочу, чтобы было видно у меня соединение. Поэтому я сейчас назад сделаю. Обычно это важно, когда нога левая, правая. Так, сейчас я переделаю. Итак, продолжаем. Иголочку вводим в это же отверстие. И уже здесь мы помним, что это у нас другая нога. Да что ж такое. И выводим на 2 столбика уже в другую сторону. Все. Где тут зацепилась у меня за синтепон, за наполнитель. Так, ладно, придется мне подтянуть тогда ниточку с этой стороны. Проверяем. Ну, вроде бы ровно ножки. И теперь завязываем узел, затягиваем как следует, завязываем на узел и ниточки прячем в тело. Так, все, завязала узел, все, ножки двигаются у нас, все хорошо. Я пришила завязочки, ну, потому что здесь ничего сложного. Выбирайте место, куда вы хотите их пришить. Видите, коротенькие, только на узелок. Ну, даже на узелок, кстати, у меня держится крепко. Так, чтобы не забыть, давайте, кто делал хвостик, приделаем хвостик. А то можно про него и забыть. Ну, я думаю, вот здесь приделаю хвостик. Приделать его несложно. Находим серединку. Одну ниточку протягиваем. И завязываем на узелок. Вверх торчит. Ну, это он обмякнет. Просто его нужно немножко. Ниточки чуть-чуть укорочу и спрячу вовнутрь. И будем оформлять мордочку. Такой смешной хвостик. Кстати, хотела сказать про капюшон. Немножко отверстия, конечно, видно, которые я для ушек вывязывала. Но ушки очень хорошо в них проходят. И если ребенок захочет снять капюшон, то у него останется ушастая овечка. Скажем так. Так, берем иголочку с черной ниточкой. И здесь нам нужно с вами вышить носик и полосочку. Так, давайте где-нибудь сбоку введем иголочку, в центр выводим. Так, оставляем хвостик. Теперь нам надо прямую полосочку и потом сделать носик. Так, вот где-нибудь то здесь, я думаю. 1, 2, 3, 4 ряда. А вот сколько, какой носик ей сделать? Ну, давайте 5 столбиков попробуем. Через 2 ряда я выведу иголочку.
Так. Сюда же ввожу. И в бок 1, 2, 3, 4 выходит. Нет, 4 будет неровно, наверное. 5 все-таки. Так. Вывожу. Наполнитель потом уберем весь. Смотрим. Да, вот так будет ровненько. Достаточно, наверное, или еще побольше. Да нет, думаю, достаточно. Теперь назад сюда же в центр вводим и выводим, где мы вводили иглу сбоку. Так, вот теперь уже с носиком, да, больше похоже на овечку. Я привыкла к плюшевым игрушкам, что они с ресничками. Может попробовать глазки оформить. Ну, хотя она по описанию идет именно вот такая. Так, ладно. Обрезаем ниточку, завязываем узелок и прячем нитки вовнутрь. Спрятали ниточки, но это еще не все. Нужно нам с вами вышить копытца. Ничего не указано, как там это вышивается, но я так присмотрелась к картинке. Я так поняла, что ниточку вводят в центр копыта. Ножки и ручки так вышиваются. Ну, так, чтобы впереди его было видно. Выводится, где заканчивается белый цвет. Но это я так подумала. Как там на самом деле, я не знаю. Обрезается ниточка. И завязывается, извините, узелок. Подтягивается. Вот, чтобы образовалось вот такое копытце. Подтянули. Завязали еще узелок. Ничего страшного, что его видно. Судя по картинке, у автора тоже этот узелок было видно. Ну и все, ниточки покороче делаем. И также крючком прячем вовнутрь копытца. Вышейте все 4 копытца. Ну что ж, мои дорогие, вот овечка и готова. Казался она мне такой однотонный какой-то, хотя она и разноцветная. Вот сделала ей бантик, чтобы повеселее она смотрелась. Ну, что вам хочу сказать. Такая своеобразная игрушка. Ну, кому-то нравятся очень такие игрушки. Так, я ее померила. И вышла она у меня 30 сантиметров вместе с когда ножки выпрямлены. Никак, все. Вот. Готово. Красотка. Надеюсь, что вам понравится, и вы тоже захотите связать такую овечку. Я вязала ее вместе с вами. До этого не пробовала. Но считаю, что получилась хорошая игрушка. Желаю вам ровных петелек. Всем спасибо, кто вязал вместе со мной. Всем удачи, еще раз ровных петелек. И всем пока-пока. До новых встреч в новых мастер-классах. Пока-пока.